Здравствуйте. Садитесь. Так, давайте начнем. Тема сегодняшнего урока у нас с вами. Вот здесь я его записал на доске. Это эскизы, чертежи архитектурных зданий и сооружений. Но чтобы выполнить это задание, мы с вами давайте сделаем таким образом, что разделим нашу работу на две части. Первая часть. Мы с вами сегодня познакомимся с основными законами, которые используются в инженерной графике и проектировании. То есть закон линейной перспективы, который гласит следующее, что знание этого закона позволяет грамотно размещать все объекты и предметы на наших форматах, на наших листах. Перспектива делится на две части, как я уже сказал. Это линейная перспектива, она делится на фронтальную и угловую. Вот сейчас на доске я постараюсь крупным планом вам показать вот основные элементы, где присутствует линия горизонта. Я думаю, ни для кого не секрет, что линия горизонта – это линия, она условная. На самом деле вы до нее никогда не доберетесь. И она разделяет небо и землю. Линия горизонта для наблюдателя, то есть если мы говорим про художника или архитектора, она для вас располагается на уровне ваших глаз. То есть вот вы сейчас сидите, у вас одна линия горизонта. Я стою, естественно, для меня линия горизонта будет проходить на уровне моих глаз, параллельно именно Земле. Если вы, допустим, сядете еще ниже, линия горизонта опускается вместе с вами. Во всех произведениях, во всех картинах, во всех чертежах присутствует, как правило, и принято различать три линии горизонта. Это высокая линия горизонта, низкая линия горизонта и средняя. Вот на этой схеме здесь это очень хорошо видно. Посмотрите. Красным цветом показана вот эта линия горизонта. Да? Все объекты, которые находятся над линией горизонта, для вас линия горизонта какая будет? Низкая. Если предмет находится вот здесь внизу, ниже линии горизонта, линия горизонта по отношению к нему, она будет высокая. Вот многие ученики этот момент путают. Они считают, что если объект выше, значит и линия горизонта высокая. Ничего подобного. Теперь вы должны также понять, что из себя представляет точка схода. Вот здесь на доске я сделал точно такую же схему, только уже мелом начертил. И здесь присутствуют вот эти вот две точки, которые обозначаются F и F1. Их называют точки схода. То есть в эти точки сходятся все линии при построении. Вот здесь они тонким контуром показаны, а здесь они у вас показаны красным цветом. Не может быть такого, что вы выполняете построение какого-то предмета, объекта, да? И вдруг ваша точка схода оказалась или чуть выше линии горизонта, или немного ниже. Вот это всегда исключается, такого не может быть. Следующий момент. Сейчас наша с вами задача попробовать не только на теоретическом уровне вот это все усвоить, но и выполнить предварительный вот этот чертеж. То есть
Мы сейчас с вами посередине листа вашего альбома черпаем вот такую линию, достаем все линейки, лист располагаем по горизонтали. Сильно на карандаш давить не следует, но там не обязательно заверять точностью линейного листа, примерно посередине. Вычерчиваем абсолютно горизонтальную линию. От начала до конца. На вашем листе подписывать мы их не будем, но просто их обозначим. Что означает линия горизонта. Давайте полностью. И еще такой момент. Вот кто успел что-то сделать, поднимите просто карандашик, а я буду понимать, что можно двигаться дальше. Так вот, когда появилась у вас эта линия горизонта, давайте начнем с вами вот с этого объекта. Здесь мы видим, находится четырехугольная призма. Поскольку там у нее ребра все параллельные, противоположные равны друг другу, это параллелепипед. Размер выбирайте самостоятельно. Вот только один прямоугольник вот этот начертите. Желательно так, чтобы все стороны, которые расположены горизонтально, вот она, нижняя и верхняя сторона, они были обязательно параллельны линии горизонта. Так, давайте быстрее, иначе мы с вами не уложимся. Параллельно линии горизонта. Раз, два, второй линии. Кто сделал сразу карандаш, приподнимайте. Так. Готово. Следующее. Есть такое понятие, как характерные точки предмета. Что это такое? Вот, допустим, у меня в руках указка. Да? Вопрос. Сколько точек можно на этой указке нанести? Совершенно верно, бесчисленное множество. А вот только первая и последняя точка определяет ее длину. Так или нет? То есть характеризует этот отрезок. Отсюда и название. Точки, определяющие форму предмета, называются характерными. А теперь смотрим сюда. Вот у нас с вами 4 характерные точки. Раз, два, три, 4. Когда у нас все вот эти лучи проецирующие сходятся в одну точку, то такая перспектива называется фронтальная. Слово фронт, перед. Вот. Здесь одного луча не хватает. Смотрите, раз луч пошел, два, три. А вот того луча здесь не видно, потому что переднюю грань закрасили. Мы с вами черпаем все 4 луча, вот из этих точек, вот сюда в точку F. Черпаем. И когда вы будете чертить, обратите внимание на то, что сами вот эти лучи, проецирующие, так называемые, они должны быть в 3 раза тоньше, чем вот та линия видимого контура, которую вы очертили. Готовы? Быстрее. Если что-то непонятно не получается, поднимите руку, вам подойдет. Вот здесь 2 линии параллельно линии горизонта чертим. Хотя бы так визуально на глаз параллельно. Так, первый правильно. Все правильно.
Готово. Можно дальше молиться. Еще раз объясняю. Все 4 луча вот они должны идти у вас. Потому что мы с вами вот эту переднюю грань закрашивать не будем, как на песке. А, кстати, вот когда речь идет о зданиях и сооружениях, так, если здание и сооружение, оно не цилиндрическое, не коническое, там есть такое понятие, как слово «грань». То есть вот грань стола, крышка вашего столика, где вы работаете, они представляют собой эти грани плоскую поверхность. Ну, вот смотрите. Я беру книгу, любую. Вот она грань. Что перед вами? Перед вами плоскость, которая ограничена 4 ребрами. Так? Теперь, ребро. Что это? Это отрезок прямой линии, который ограничен вершиной. И последняя вершина. Это точка, куда сходится как минимум 3 ребра. Максимум там может быть 10-20, сколько угодно, но меньше 3 никак. Вот эти понятия тоже, когда мы с вами будем сегодня работать над основным заданием, это предварительно, чтобы вы понимали, что такое грань. Грань – это всегда плоскость. Она не имеет вогнутых, выпуклых каких-то там изменений. Ну, готовы? Дальше. Значит, теперь смотрим. Еще раз, у кого хорошая память, сразу ответ. Вот этот вид, который мы с вами сейчас построили, параллелепипеда, у нас в какой перспективе находится? Молодец, во фронтальной. Я же не спрашиваю, какая линия горизонта. Это фронтальная перспектива. Теперь давайте запомним, как ее различить. Очень просто. Вот оно, смотрите. Раз, 2 ребра. Они параллельны чему? Линии горизонта. Так вот, как вы видите какой-то объект, если там 2 у них ребра или грани будут параллельны линии горизонта, перспектива фронтальная. Она имеет одну точку схода. Теперь следующий давайте предмет, вот этот, который находится посередине здесь. Нижняя его часть лежит на линии горизонта. Вот он. Чертим ближнее ребро, с него начинаем. Размер, особенно значение здесь большое, не имеет, такой среднюю величину выбирается. Потому что у каждого из вас при построении пропорции разные. Пропорции, если вы помните, я вам говорил раньше, это соотношение сторон по отношению друг к другу. То есть как они относятся, какой взаимосвязи находится по величине, по длине, по ширине там, или по диаметру. Построили. Вот оно ближнее ребро. Теперь от этого ребра у нас идет луч сверху в точку F, а в правую сторону в точку F1. 2 точки. Проводим. Так, кто сделал карандаши, приподнимите. Я посмотрю, сколько у нас успели. Хорошо. А теперь смотрите. Вот здесь у меня опять идут 2 луча, которых носки не имеют. По той же самой причине. Потому что, представьте, вот у меня, допустим, этот параллелепипед, он как будто стеклянный. Все видно насквозь. А вот этот параллелепипед, видите, он имеет световое решение, как будто грань закрывает то, что находится сзади. Но когда вы строите, построение обязательно нужно делать целиком, даже если вам потом придется вот эту часть невидимую пластиком все убрать.
горизонта. Вопрос. А какая перспектива здесь у нас? Фронтальная или угловая? Здесь угловая. Почему? F1 это точки схода. В угловой перспективе сколько их? Две. Раз, два. Во фронтальной сколько их? Одна. Вот в этом вся разница. Запомните, как только две точки схода увидели, эта перспектива у нас называется угловая. Так, ну пока вы заканчиваете момент, вопрос. А где располагается линия горизонта? Кто скажет? Пожалуйста. Совершенно верно, на уровне глаз наблюдателя. Вот это, пожалуйста, не будет. Ну и последний элемент. Вот он у нас. Здесь линия горизонта высокая, перспектива какая? Угловая, что значит низкая? Угловая, также две точки схода. Строим сначала вот это вот ближнее ребро. Построение начинается всегда с него. Если вы вот эту последовательность терять не будете, то у вас в построении ошибок тоже не будет никогда. Строим вертикальное ребро. И еще один момент. Вот эти ребра вертикальные, которые учили, они ни при каких обстоятельствах менять своего положения не могут, потому что они идут параллельно Z. Вы по математике помните, как у вас располагается ось балки? Да? Z всегда вертикально. И точно так же, смотрите, вот наши две характерные точки. Раз, два. Два луча уходят вправо, в точку F1. Два луча уходят влево, в точку F. Теперь следующий момент. Когда вы это сделали, берем первую величину. Это длина. Вот она, это расстояние, длину взяли. Любую. Как вам удобно, так и берите. И проводим опять ребро вертикально вниз. Получается пересечение в двух точках. Из этих точек теперь проводим два луча влево в точку F. А кто скажет, почему в точку F1 из этих точек по ребру мы не должны проводить? Еще раз вопрос. Вот из этих точек почему не надо проводить в точку F1? Совершенно верно, она уже есть, когда вы проводили с ближнего ребра. Вот многие пытаются там еще что-то найти, не надо этого делать. Ребра уже определены, и все проецирующие лучи ушли туда. Теперь точно так же, смотрите, вот из этих точек проводим два проецирующих луча, которые идут в точку F. И дальше можно брать ширину вот этот отрезок. Берите его чуть меньше, чем длина. Величина может быть произвольной. Взяли его, провели вот это ребро. И точно так же из этих двух характерных точек мы проводим проецирующий лучи в правую сторону точку F1. Все правильно сделано, на крае стола, вот здесь построили, отсюда влево. Да? Нет. Вот отсюда, вот самую высокую.
точки. А из этих двух точек мы проводим готовое. Оставляем, что пойдет по нас. С отрывом. Первое неправильно. Ты зачем сюда проводишь? Отсюда получается сразу точку и. А у тебя как будто получается там еще вторая метрика. Такого не может быть. Здесь правильно. Вот это зачем? Вот отсюда не вот отсюда. Неправильно. У тебя получается ровно отсюда сразу идет точка. А ты проводишь сначала до лимита, потом провел вправо. Неправильно. Точку F1 пошли дальше. И из этих же точек точку F. Вот что должно происходить. Потом ты берешь длину. Взял две точки получил. Опять сюда проводим. Раз. Два. И теперь ширину. Сначала длину, ближнее ребро, но самое большое. Вот эта точка. Включи сюда. А из этих точек вот сюда. Теперь длину. Молодец, все правильно. Теперь из этих же точек сюда. Да. Вот сейчас эти линии правильно нравятся, вот они. На этом отрезке, вот где ширина, здесь не будет. И пойдет спокойненько, вот ты провел, вот точка одна, вот точка вторая. Теперь отсюда точка пойдет. Понятно? Вот теперь правильно. Дай-ка. Вот здесь длина из этих точек точку F. А потом вот ширину берешь из этих точку F1. А здесь почему не идет? Как же? Вот. Здесь все правильно. Сюда почему? Нет, куда дальше? Вот и вот он. Здесь длина, не, вот длина. Здесь идет у нас точка F1, вот из этих двух. Здесь неправильно. Вот пересечение. Отсюда. Вот теперь верно. Молодец. Вот здесь все правильно сделано. Без одной ошибки. Так, ну, а теперь по какое время нам переходить ко второй нашей части.
Эта часть основная. Как я говорил, это только схема. А если вы помните, у нас эскизы и архитектурные сооружения. Вот сейчас я вам покажу то задание, которое мы с вами будем делать, но на основании именно вот этих правил. То, что мы сейчас с вами прошли, познакомились с чем, пожалуйста. Вот вам архитектурное сооружение. Здесь гаражи, и тут двухэтажный домик, такой несложный, небольшой. Смотрите, я сейчас вам указкой покажу, где проходит линия горизонта здесь. Все то же самое, ничего не меняется. Посмотрите. Вот здесь вот проходит он. Так, идет, вот здесь. Если вы вот эти линии продолжите сейчас линейкой, да, вы уже найдете нашу точку F1. И здесь точно так же, вот эти линии, которые идут, единственная разница, смотрите, они идут вот сюда. Где-то вот в этом месте они пересекутся. Как быть в таких ситуациях? Когда вы будете выполнять работы, сложные какие-то, да, на формате A3, музыка, делается все очень просто. Вы берете второй лист, кладете его вот сюда, прикладываете. Берете бумажный скотч. Скотчем соедините сверху снизу, ну, посередине можно еще. И у вас получается вот такая вот величина, он увеличивается в 2 раза. И вы спокойно сюда все чекаете. Потом, когда вы построение сделали, вот этот лист добавочный, что мы делаем? Убираем. И у вас получается идеальная перспектива, в данном случае угловая. Вот сейчас попробуем точно так же. Вот линия горизонта. Я вам показал здесь на доске схему. Смотрите. Вот ваш лист. Да? Это уже второй лист, который вы сейчас будем работать. Берем одну третью часть снизу. Проводим линию горизонта. А затем начинаем чертить вот с этого ближнего вертикального ребра. Потому что здесь самая нижняя точка. Ну, я могу ее на схеме тоже показать. Берем вот этот ваш лист, где-то в центре проводим вот так вот ребро. И получается вот верхняя точка, вот нижняя точка. И сюда проводим раз и два. Вот ваша F1. А точка F, она вам идет вот сюда, дальше. Вот так она идет, где-то вот здесь будет находиться. Мы с вами сейчас стыковать второй лист не будем, просто визуально представьте, что точка F с левой стороны где-то за полем вашего листа 4. Берем линейки и приступаем. Потому что без линии у вас с первого раза линии ровные, ну никак не получится. Это остается как образец. Вот сейчас ты будешь смотреть сюда, на основании этой схемы ты будешь выполнять построение вот этого сооружения. Так, давайте побыстрее. Чтобы мы постарались уложиться в определенное время. Ну, времени еще достаточно. Так что давайте. Если появляются вопросы, карандаш поднимите руку, я к вам говорю. Есть, да? Не посередине делай, а вот здесь ниже. 1/3 часть. Раз, два, три. Линия горизонта. Начертили вот здесь. А эту линию смотри. Это поначалу, мне кажется, такое сложно. Ну,
результат. Единственное, здесь точка дальше будет. Они слишком близко. F1. Подальше убираем от центра. И еще нет. Линия горизонта вот здесь. Это третья часть. Посмотришь, ты сами всю ширину возвели на этой части. Нижняя треть это будет линия горизонта. Все правильно, да? А вот эту линию здесь разработали. И подальше на законные места стоит. Линию горизонта здесь начертили. Вот сейчас интересный вопрос. А кто помнит, что из себя представляет грань? Кто-нибудь помнит? Что это? Плоскость. Ограниченная чем? Правильно. Плоскость, ограниченная грань. Вот, пожалуйста, здесь у вас, смотрите, все вот эти фасадные стены, которые обращены к вам, они представляют собой грань. Теперь работаем. Я сейчас кое-что должен добавить в плане информации. Когда мы черчиваем любые архитектурные сооружения, вы должны помнить, что они называются фасадами. Вот видимая часть здания, которая обращена к наблюдателю, это фасад. Фасады, они тоже подразделяются на главный фасад и боковой. Здесь, надеюсь, понятно, где главный, да, фасад? Вот с правой стороны. Вот здесь. Почему? Здесь двери, гараж и так далее. А то, что уходит внутрь стена, во двор, вот этот фасад тоже по-другому называется боковой фасад. И, естественно, вот этот главный фасад, он в архитектурном вашем сооружении является самым главным, на что, собственно говоря, и необходимо обратить внимание. Конструкторы и архитекторы, которые выполняют вот такие чертежи, они как раз это учитывают. Поэтому там на чертежах у них даже буквенные обозначения разные.